Нарешті Симонян і Захарова з достоинством. І Путін вірнув. Соловйов, вот як ввірнув, ядерні угоди, нині не в моді, але видно по морді, що збирається домовлятися. З ким питання? Кадиров утінув джип і збирається захватити Одесу і Харків. Ротом, звісно. Блогерши Євлеєва і Кіркоров. Всилки. Їх як посилку відправили на Донбас. Гріхи замалювають. Мене звуть Олена Центила. Погнали! Заява тижня. Готові. Они призывают учитывать на выборах мнение мертвецов. Западная демократия ⁇ это демократия сиюминутная. Сейчас угодить электорату, сейчас проголосовать так. Президент говорил о поколениях, которые ушли, поколениях наших предков, которые оставили нам нынешнюю Россию, и они имеют право голоса. И этот голос... Это традиции, которые сложились и которые мы обязаны чтить. в кожному населеному пункті Лаптістану. Осередок партії мерців скоро серйозно витяняти вот їх на мертвічину. в код генетичний или это план політичний. Воно загадка хіба ворожити на ромашках, ну чи маргаритках. Одна от чи то скаржиться, чи жаліється, але на ще одну заяву тижня не заявляла. Россия не продажна жінка соромно але спитаю. А от звідки такі асоціації? Ну і чому саме такі? Не стану акцентувати, що ми в принципі не вважаємо Росію жінкою, бо це б передбачало наявність чогось людського і адекватного. Проте вот он, новий лозунг. Вам повторяє ці Росія зараз, це солідна, дуже серйозна і для них навіть опасна дама з проблемами, які вона може вирішити і рішає. Это неизмученная женщина, которую хотят купить, продать, сдать в аренду. И это произошло благодаря Путину Владимиру Владимировичу. А что касается желания нас купить, он не позволил нас продать и сдать в аренду ни за дорого, ни за дешево. Он встал и сказал, что страна не продается. А потом сел, почухал репу и подписал: Ну, читай, продал китайцам. Кто бы мог подумать, что я доживу до таких времен, когда мою родную бурятскую землю будут отдавать за дарма китайцам и называть это развитие. Давайте простимулируем фермеров бурять. Стимулировать на что? Батрачить на Китай. На 70 лет им отдают землю с правом льготного выкупа потом этой земли по окончанию срока. И они 5 лет не будут платить налоги с 5,5 тысяч гектар земли четырех районов республики Бурятия. Нулевые налоги на доход, на землю, вообще на все нулевые. И потом угодный на лодке. Вообще ненормально. Так То что, ребят, если вы ещё не внікає, все не поняли, что нас дурят. Ну, давайте вникайте. Тут что вникай, что не вникай, всё равно будет Китай. Немарно само його згадуючи не в кожній пропагандопрограмі, як єдиного з половиною друга Москво. Я думаю, що сейчас очень важливо разрабатывать концепцію взаємодійства з Китаєм лет на 20 на 30 и і показувати китайським колегам. Не у всіх деталях деталі це наше дело. Що там про деталі? Разом заспівали про концепцію концепції, що віддадуть Пекіну і що готові в Пекіна купити. Угу. Їм так як там не жити, точно. І далі смуглянка то ли жалується, то лі хвастається. Снова кай Путін честь вернул. Он вернул нам достоинство. Достоинство деньгами не измеряется. Но и это тоже. Еще одна удостоенное достоинство – Захарова. Мягко говоря, сильно помятая, но по идее нарядная. Очень-очень радая, что ей тоже достоинство чуть-чуть поносить дали. И вот это самое достоинство, за которое и боролись наши ветераны. И все то, что мы не додали им, как внуки, как профессионалы, как общественники. Вот он сумел этот поток а, развернуть. Вот говорят, да, можно реки вспять да, повернуть. Вот мне кажется, он сумел, и он сумел нас всех научить разворачивать вот эти реки вспять. Реки вспять! Умереть не встать. На чіпуху, похоже, сильно схоже усе те, що на тирсу, яка висупається з голови страшили казкового, пам'ятаєте? Так і тут як можна повернути гідність тим, хто не знає, що воно таке? Як гідність може повернути той, у кого лише про одному, лише цьому слові ЕНУРЕС починається. а у них продолжается. В стране Замбаляндии коронация, интронизация, инаугурация, имитация, точнее, прошла, а губы, сложенные в дудочки, как попа у курочки, в нормальное состояние так и не вернулись. Тому и не зупыняются, выцеловывают. Меня всегда удивляло, когда говорили о нашем президенте, о его непредсказуемости. Мне кажется, что как раз Путин удивительно последовательный человек. Надо просто очень внимательно слушать, что говорит президент. Очень внимательно тогда многое становится ясно. Конечно, последовательный. Вот как раз начал обещать процветание свободу, так каждый раз и лапшает народу. За лучшую жизнь, за процветающую и сильную Россию. Достичь за счет этого принципиально лучшего качества в жизни наших людей. Чтобы стремление каждого к лучшей жизни было воплощено в совместной работе. Для процвітання всієї країни. полишать благосостояння качество життя російських сімей. Тому що послідовний, до речі, що там цей, тому що легітимний Янукович Путла не привітав. А цей чоловік паломні це Медведчук. Теж не бачили? А кравасісь Азаров вони там взагалі живі. Розкажемо вам наступного разу, але зрештою різниця невелика. Знову вилізає пика, яка путла лабзанієм в прямому ефірі займається. Івлєєва, блогерша скандальна, та та сама, яка навухав всю їхню цнотливу країну, який цноту Путін повернув, жахнулася від їхньої голої вечірки. Ой, та сама борза Настя, яка сказала Здрасте! Ні, к нам в труси. Ми в цивілізованому і демократичному світі. От пара-пара-пам, І оце знову Настя здорова! Що робить слухає гнома Гегемона. Уважно і вбрана. Питання одне: чого не встала? Чого на дивані? каліцер віщає. В целом, после того, как полуголых дискотечников крепко взяли за жабры, ну или за ноздри, они стали насквозь целомудренные и весьма припудренные. Вся трансформация однієї борзої блогерки у відповіді на одне и те самое запитание ныне и шесть роки у тому. Оказавшись перед Путиным, что ты ему скажешь? Ты не за***ся. Оказавшись перед Путиным, что ты ему скажешь? Сейчас. в Новая Настя. Чим помочь це раптом ви ще вірите в адекватних сміливих і дерзких? Я не слишком резко, Товариші руска чувствующе, руска сочувствующе і руска проповідующе. Є смільчики і так, кулачки только під юбчонкою прятать. Питання для нас усіх. Коменти, звісно, відкриті. А як виглядає він цей сміливий і адекватний громадянин сусідньої держави? Серйозно, ну серйозно цікава ваша думка. Як неадеквати, регулярно показують після того. Як чистилище їх на наш Донбас відправляють? Ну у воєж ми стояли там около минут 15, і ну то есть просто молчали, слушали войну. Для меня это прям перезагрузка была такая. Не, ну, я, короче, неделю ходил, и есть такое ощущение, что хочется возвращаться туда. Мне кажется, у меня не хватит словарного запаса, чтобы описать именно все ощущения. Словарного запаса Настя не хватает, безусловно, совершенно по иной причине, а не потому, что украинский Донбасс ее соплеменники-оккупанты превратили в то, во что превратили. А они еще и хизуются тем, что поруинованные Мариуполики, стекая кровью, и с погодами продолжают поплюжить не только своей присутностью, а и тем, что мутят тут бабло. На горе инших людей. Я хочу похвастаться. Я купил в городе Мариуполь воздух. И это была самая выгодная покупка в моей жизни. Что это означает? Я купил недвижимость вот в этом вот доме, там, где ничего нету по сути, я купил воздух. Ну, как купил? Я купил права требований на него. То есть сейчас, когда здесь ничего нету, здесь разруха, эти права требования продаются за какие-то сущие копейки, прямо в госуслугах. И по мере того, как дома восстанавливаются, все эти права, они растут в цене. Когда дом будет отстроен, через какое-то время, когда собственник не будет объявляться, когда он не будет предъявлять свои права требования по суду, они перейдут к собственнику новому, который, собственно, будет нести все платежные обязательства и так далее. Жду не дождусь уже, конечно же, этого момента. Это же нужно не просто одороблым, а таким атрофованным. Но сколько там их? У процентному співвідношенні, бо поки тільки, звісно, є в кожній нації, але щоб так взяти вода Кіркорова. От захоплювалися, всі аплодували, а воно взяло і зламало враження. Ну деле, он агент Двойной. Или тройной, как одеколон. От на фото он накинув Лоївітон, і все б нічого, але це таємне послання в любові зізнання української армії. Аж надто цей піксель подібний на той, що в українській армії носять, збільшений і прикрашений. Ну а як інакше передавати таємне послання? Інакше в нього виходять смішно. Случилось страшне. В Кіркорові проснувся дракон. Щоправда, знавці кажуть, що те, що в ньому прокинулося, це аскарида переросток, але дядько височеного зросту наполягає, то йому свідомість підказує його пульсуюча. Дракон не менше. мене взагалі помінялася знання. Після візиту поднібесної я зрозумів, що на руці має тоже пічтова дракон. Ну, дракон – это сила, мощь, мудрость. Сегодня сейчас год дракона, поэтому здесь у меня дракон на всей руке. Вот. Пусть меня защищает, оберегает, охраняет. Зазнаться охоронец таки и соби. Дракононосец, как ни в одну, так в иншу историю вляпается. И повуха в ней замажется. Вот вам новая старая история, вона же история Я сегодня вот с молодым талантом появился из Макеевки. Марго. Я думаю, что вот глазами... Молодежи талантливый можно рассказать о том, какие впечатления. Вот, вот ты вот на первый взгляд свежие твое впечатление, впечатления, каково мечтай, чтобы вот эта премия обязательно была у тебя в руках. Я мечтаю, я загадываю Ря сбывать. рядом с королем с вами, Филипп. Я верю в чудеса еще больше. Вау, чудеса. А Филипп так сильно влип, что ни в какие чудеса не верит. Дракононосец попал на крючок. Точнее, ногами в проленное. Чи як воно ну, там у них, в нашому бизнесовому ну, называется. Вот он думал его соряни, найти двери, его відмажуть від вид адзуски, А дзузьки, видевти вот урок, сдавая брок, Счета Киркоровские заблокировали за 4200 рублей. 40 евро. Долго. 40 евро ну, ха-ха. И это при том, что те же налоговики субсидию Киркорову выплатили в 70 тысяч деревянных. Но это ж три года назад, когда он в милости, ну, и в одежде другой был. А тут навіть выезжи на Донбасс не допомогли. Більше того, с племени Одороблевского голоса в возмущенное раздаются. Мол, что это разъездились? Перестразовая, благодетели одноразовая. Превратили Донбасс в помойку. Там возмущены все. Зачем их сюда везут? Что, прачечная? Они возмущены, почему к ним относятся как к помойке, что самые плохие, самые страшные на свете, чтобы сюда надо съездить, чтобы получить индульгенцию. Зачем это им? Вы имеете в виду эту историю с приездом Киркорова, да, сейчас? Ну, в том числе, да. Он поехал в прачечную отмываться. А кто-то по-другому на это сказал, что он стал патриотом? Ну, это не так же, нет? Или я ошибаюсь? Я не уверен, что он вообще понимает, о чем идет речь. О чем речь? Большой течь дает Марго, и вот оно прозрение. Захваченные города требуют отчислений, огромных и не пробачать Киркорову подивным и снова пускать их на корпоративы свои зарабатывать, они, ну, бы то и не собираются, а уже опустили. Это не значит, что нужно переодеть трусы со стразами в камуфляжный костюм и поехать на Донбасс, потому что он сто раз говорит, что Донбасс не прачечный. Но это значит, что надо отдавать много денег, например, туда. Це значит, що нужно дійсно щось В Вонецькі прекрасно работают магазини, работают заводи, Работают государственные органи власті. Ну і коротко про те, як нині живе колись сучасне перспективне місто. Рекламують кіоск на ринку, гордо кіоск іменують шоурум. всего лишь полторы минутки. И мы попадаем в этот прекрасный, я не побоюсь, это шоу-рум, где ассортимент просто огромнейший. Видите, э, кроссовки все на своих полочках, каждая в коробке. Очень большой выбор. На самом деле ноль выбора. Ноль выбора у тех, кто на оккупированной территории вынужден остался. Не ждуны. Но смелые есть всюду. Рух спротиву. Партизаны и те, кто не злякался. Спасибо вам. Уклинные. Мы не знаем у ваших, хотя а точно знаем, вы е и выбухиваете. Дякую. И не у них в прямые эфиры прорывается. Никто тут русский мир не ждет и третий год под бомбами. Но нет, а эти свой обычный метод включают. Записывайте, Гага. -га. Андрей, а знаете, вот у меня вопрос. Люди просто не хотят воевать, но при этом хотят, чтобы Украина победила. Или на самом деле действительно уже хотят, чтобы уже, допустим, да уже придут русские и мы будем нормально жить? Отличный вопрос. Да, с этим большая сложность, потому что на самом деле очень большая доля людей, которые не хотят как раз этого. В любом случае, так сказать, надеюсь, так сказать, дойдем до куда наметили, но просто вот мы спрашиваем, вот эти люди, интересно, выйдут ли они нам встречу, помогут ли и так далее. Нет, не выйдет, да. Нет, конечно. Бояться? Конечно, нет. Давайте так, А зачем нам надо, чтобы мы пришли, а нас с флагами встречали? Неважно, мы придем, они подстроятся. Рубрика Этот мир придуман не нами, но мы хотим переиначить. И не знаю, что это значит, коли вони чегось від світу вымагают. Це их в лісі заблукали и в хаші щось кудись гукают. А воно луною дули, прям вам в ноздрюле. На предъявите Мы предъявили все, так сказать, свои условия. Мир должен стать другим. То, если. Сегодня мы откажемся от этой мощи и от этого движения вперед и откажемся от своих целей, конечно, нас поставят в абсолютно иные проигрышные условия. Все равно вас спитаю, а в что играете? Бо вражение такое, что сели играть в домино, а выиграли окно. Угрожают нам за мост, но себя кусают в хвост. И не набрыдло-то и Захаровой Марии влаштовывать показовые истерии? Наша страна, Российская Федерация, оставляет за собой право отличать соответствующим образом, то есть использовать в качестве цели британские объекты, находящиеся как на территории Украины, так и за ее пределами, э, военные объекты, вооружения и так далее. Но, э, как говорится, они просились и получили. Пока же получите, распишитесь. Вечер воспоминаний о трепье Симонян. Вот она не может определиться, то на Дольче Габана заработала, то китайская подделка вполне ничего, то шуйские ситцы, а то ширпотреб, как раз оно. Мельчают сказки-рассказки. До секонда дошла. Маргарету рве на клапте, бо свои лапти. Я прекрасно помню, что если у тебя прохудились сапоги, в которых ты отходила пять зим, и они уже испортились, и нужно новые сапоги, ходить не в чем, то ты идешь в секонд-хенд, где продается то, что армия спасения или другие организации США гуманитарные миссии бесплатно присылают в Россию, как в страну третьего мира, ношенное, отвратительное, чужое тряпье. И продают за деньги в секонд-хенде. Это единственное, что ты можешь себе позволить купить. В чем проблема, Маргарита? В России те, кто не у корыта, так до сих пор живут. То ли 13,5, с половиной, то ли 14 миллионов россиян. И ждут блины с лопаты. Налетайте в это. А нет, это же покращение уже сегодня, чаще скильки путинских строки у тому. Традиционное Мова про перемове. Не буде їх або будуть, але це не точно. Що точно, що вони готові півники кольорові. Тільки от до чого не ясно, бо самі не вирішили. Круглий стол, квадратний стол. Ета кого надул? і Кремль надуть, питаються. Того вони й пручаються. Роблять вигляд, що від них щось у тих студіях залежить. Да о чому вони хотіли поговорити? Я не знаю. А перемирі, як говорив Макрон. Какое перемирие? Ну, если ты олимпийское перемирие собираешься, то должен всех наших спортсменов все допустить без ограничений и так далее. А так нет, а так вы там не перемирие, а педемирие какое-то вы собираетесь и устраиваете, Только потому, по, по той такой простой причине, что у вас, знаете, как где-то я там прочел, там, где крыса, кур не рвется, там, где хлоп в постели спит, э, по Парижу там несется, олимпий трансвестит. Понимаете? Похоже, no. на вашого собственного сочинення no. народное... творчество. Максимально творчо до питань імітації здоров'я демонстрації підійшов Дондон тюлібон, як взяв джип і почав його тюлібонити. Хтось може мені пояснити, навіщо Кадиров тягає джипа? Ще більше мене цікавить, навіщо він рот відкриває. Воно ж як відкриває, звідти якась мечня випадає. Новий наступ в затрині. Помним о вашем заявлении, вы сказали, что победим мы в этом году. Какой вы видите победу, куда наши войска должны дойти? Ну, на самом деле меня спросить, но я давно да, разгонный был, а, где находится кучка его зеленский и Уджиннида. Президент у нас да, он мудрый, да, он дальновидный, поэтому он а, не как я, да, он, ну, я считаю, что нужно да, более активно да, нападать, бить надо, он да, жестко, да, да, пока да, есть время, да, вот в этот в это месяц нужно забирать этот. Да, да, но ну, обязательно надо Одессу, да, Харьков забрать. Нужно, да, и потом посадить этого Зеленского. Да, да, и, под, по, и нужно заставить его подписать все, все бумаги, которые необходимы да, для России, да, для безопасности нашего государства. Бежим аж волосы назад. Все города ему сдавать. скручу ка я фирменную композицию из трех пальцев и всуну этому засуну поглубже, чтобы ноздри провались. Но и все, что пониже тоже ноздри. Захоплювати наші міста заходився. Перемовник Мамкін в птахоклювого крихти відбирає. Соловйова Шобен тежить не може визначитись, он договороспособний или нет. Ми що на Западе будемо сказати, вот у нас рядом есть другие примеры. Но главный наш пример в нашій собственной истории. Поки ми постоянно будемо считать, що з кем то можно договориться, з кем, з кем говорить, ми їх заставили притвориться, что нацизм для них чужд. Они сейчас возвращаются к своему естеству. Поэтому, конечно, они нас ненавидят. Точно. всі поголовно з понеділка до суботи думають, за що б Соловйова зненавидіти. Ще раз про важливе, расизм це новий нацизм. Гірший за той який. гірший за Соловйова, який міркує про ядерний шантаж, про світ вже наш і патронтаж, і все це в одному роті. Нині про ядерну капітуляцію і розстріл Гітлера. В смислі не так було у нього так. Як помило, коротко про те, як гості Соловйова намагаються переконати його, що він не в собі. Ми в мірі не одні, і существують і ядерне враження, і сустують інші види оружа. І у нас є підтримка, Кстати, більшість країн світу, що эти види вооружені должны бути под определеним контролем. Ким. Под контролем под каким? Чим? Ну, я вам могу напомнить, что э, с 1971-1972 -го годов действовал договор о противоракетной обороне, из которого США вышли в 2002 -м. да, но он 30 лет действовал. Правильно, когда же... был, и был нам колоссально невыгоден, потому что был составлен настолько безграмотно, ну, тогда... что была не учтена существенная тогда... э, часть, и тогда... когда мы догнали, извините, тогда, тогда они и вышли. Тогда мы считали, что он нам выгоден. Нет, просто тогда пару людей забыли расстрелять, которые подписали этот документ, ну, потому я... что на самом деле они родину нет. предали. Нет, я не могу это согласиться. А ощущаю, что там соглашаться? Нет. Это просто нет. изучение документов. Нет, Володь, нет, нет, Любая война заканчивается миром и переговорами. Другое дело. Любая война заканчивается капитуляцией, по крайней мере возможно, раньше было так. Возможно, но все равно но условия. Наполеон капитулировал. Условия капитуляции все равно не определяются. Да, да, потом те, переговоры. которые да, капитулировали, то только тут с капитуляции, потом повесили. Ой, как это так? Это зламалася ядерная зависа. Соловьевская выстава шоу пропагандиста беда. И на финал вони они сами подсумывали. Ну, это так, чтобы мы не сумували. Если мы откажемся от этих своих глобальных целей, порвут. нас порвут. И экономически, и политически, и в военном отношении. Такая справа? Не если, не если. Порвут вас в любом случае экономически, политически, военном и во всех других отношениях. Будьте спокойны, скоро серьезно.